Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро. А это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, я прошу поддержать это видео лайком. Это очень помогает мне в развитии канала. Также, если вы еще не подписались, то предлагаю это сделать прямо сейчас. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ссылки на все мои социальные сети есть в описании под любым видео на канале. У меня также есть закрытый канал на Бусти. Слева сейчас появится QR-код, по которому вы можете перейти. И за подписку всего в 299 рублей в месяц смотреть шок-контент, те расклады, которых нет и не будет здесь на YouTube-канале. Потому что YouTube это просто-напросто заблокирует. Также у меня есть телеграм-чат, в котором мы общаемся с моими подписчиками. И именно вы можете стать тем самым подписчиком, который подскажет мне, какие расклады должны быть у меня на Бусти и на YouTube-канале. А с нами сегодня карты черной воды. Здравствуйте, карты. И поговорим мы с вами сегодня о певце-шамане. Популярный на сегодняшний день певец-шаман в миру Ярослав Дронов не устает удивлять нас патриотическими песнями и смелыми заявлениями о любви к России и своей нации. Популярность певца взлетела пулей 23 февраля 2022 года, за день до начала специальной военной операции. Совпадение? Давайте сегодня узнаем на картах черной воды. Заодно узнаем, почему шамана шаманом называют, и рассмотрим его суть человеческую, то есть посмотрим, кто он такой на самом деле. Карты, покажите нам, пожалуйста, характеристику личности певца-шамана. Я говорю шаман, потому что многие его знают именно по этому псевдониму. Карты понимают, о чем речь. Покажите нам, пожалуйста, характеристику личности певца-шамана. Покажите нам, пожалуйста, характеристику личности певца-шамана. Покажите нам, пожалуйста, его суть. Суть певца-шамана, его человеческая суть. Кто он такой на самом деле? Десятка мечей. Десятка мечей – это человек, который перешел через какие-то страдания, через какую-то боль, возможно, через какие-то переживания во что-то новое. Переживания это могут быть физического характера, но в основном здесь говорится о душе, да, душевного характера. Через свои собственные переживания или через переживания чьи-то он перешел во что-то новое. Десятка – это переход, десятка – это новая жизнь. И вот здесь, к сожалению, я не могу посмотреть человека, каким он был до этого. То есть был один шаман, был один Ярослав Дронов, и потом появился другой человек, да, после вот этой десятки, после того, как человек что-то пережил или кто-то пережил за него, он приобрел какую-то новую жизнь, он приобрел нечто новое. Через кровь, через страдания, обратите внимание, сколько крови пролито, да, для того, чтобы он перешел во что-то новое. Такое ощущение, что кровь пролита не его, а чья-то, для того, чтобы шаман перешел в новую жизнь. Вот здесь говорится, извините меня за расфокус, друзья мои, об этом. Человеческая суть здесь... Мне нравится, что я перешел в новую жизнь. Мне нравится наслаждаться тем, что есть сейчас. Прошлое остается в прошлом. Пусть через боль, пусть через страдания, но я сейчас в новом. Я сейчас на коне. Я даже вытащу еще одну карту. Я сейчас смотрю в новое. Я открыл для себя новую путь-дорогу. Я могу наслаждаться чем-то, на что я раньше мог только смотреть. Я сам себе хозяин, и я открываю какие-то свои миры, новые миры, да. То есть здесь вот о том, что человек открыл для себя новую жизнь, открыл новые миры, посмотрел на эту жизнь шире, на эту жизнь глубже, да, или кто-то для него открыл эти новые миры. Тройка жезлов – это я открываю для себя новые пути, новые горизонты, скажем так, да, и того человека, который был до этого, я рассмотреть не могу, потому что карты показывают мне человека как будто бы заново родившегося, как будто бы Ярославу Дронову, сколько ему там лет, да, не 20 там с чем-то лет, да, а как будто бы он только родился, как будто бы он младенец и начинает только свой жизненный путь, вот об этом речь. Обычно десятка мечей появляется после того, как через боль, через страдания женщина рожает младенца, да, нового ребенка, который появляется на свет, и уходит в новую жизнь, и сам для себя строит какие-то новые горизонты. Но здесь у нас человек взрослый, и кто-то для него через чьи-то боли и страдания открыл эту новую жизнь и дал посмотреть на эти новые горизонты. Вот тут об этом говорится. И характеристика его личности: я ни о чем не жалею. Я думаю о завтрашнем дне. Я ставлю цели и достигаю их. Я человек-достигатор. Я сам себе хозяин. Возможно, а возможно и нет. Да? Мы сейчас посмотрим, кто является хозяином Ярослава Дронова, если это можно так сказать. Вот характеристика личности здесь: я свободен. Я свободен как ветер, и через боль, через страдания я перешел в новую жизнь.
Характеристика личности Ярослава Дронова. 23 февраля 2022 года «Шаман» исполнил песню «Встанем». Песня патриотическая, напоминающая о всех тех, кто погиб, сражаясь за Родину. Песня, правда, красивая. Я послушала и не буду кривить душой, что мне действительно понравилось, и песня заставляет возгордиться нашими прадедами, которые отстояли свои земли. Но все это прекрасно, если бы не одно большое «но». Песня вышла за день до войны на Украине. Вопрос. Знал ли «Шаман» о запланированной специальной военной операции, которая начнется 24 февраля 2022 года? Знал ли певец «Шаман» заранее о запланированной специальной военной операции, которая начнется 24 февраля 2022 года? Знал ли певец «Шаман» заранее о запланированной специальной военной операции, которая начнется 24 февраля 2022 года? Знал ли он заранее? Конечно, знал. Башня вышла, да? Башня это я точно знал, потому что мне кто-то эту информацию преподнес со своей легкой руки, скажем так, да, я все прекрасно знала. Шестерка, еще такое оккультное число. Башня это то, что начнется какой-то разлом, какой-то раскол. Башня утвердительная карта в данном контексте, да, и я действительно знал, что произойдет. Мне эту информацию вот так вот с легкой руки, как подачку какую-то бросили, да, и рассказали об этом. И после этого я стал новым пажом жезлов. Я заслужил какое-то почтение от хозяина, хочется сказать, да, я заслужил какое-то почтение от того человека, кто меня к себе нанял. То есть действительно у Ярослава Дронова, если так можно выразиться, есть кто-то выше, есть какой-то хозяин, на которого он работает. И он стал новым пажом жезлов, он открыл какие-то новые миры в мире музыки, да, и он стал очень популярным. Вот с того самого дня, как он выложил на своем YouTube-канале песню «Встанем», как раз началась война, и вот эта патриотическая тема, она сделала его новым пажом жезлов, она сделала его каким-то героем. У меня есть жезл, я победитель, я еще только начинаю, но я уже иду к своей, пусть пока маленькой, но уже большой победе. Да, действительно, Ярослав Дронов заранее знал о специальной военной операции, запланированной на Украине 24 февраля. Специально ли или же случайно? Этот вопрос, конечно, странно задавать сейчас после вот этого ответа, но все же мы его зададим. Специально ли или же случайно на его YouTube-канале появился ролик с песней «Встанем»? Специально ли или же случайно на YouTube-канале «Шамана» появился ролик с песней «Встанем»? Мы прямо сейчас будем все разжевывать, чтобы вы мне, все, кто любит «Шамана», не говорили о том, что я тут просто бедного несчастного мальчика обложила каким-то враньем, да, то, что мои карты неправы. Специально ли или же случайно на его YouTube-канале появился ролик с песней «Встанем» именно 23 февраля 2022 года. Нет, конечно, это договорняк, да. Двойка кубков говорит нам о договоре. Тут еще есть Змей Кадуций. Змей Кадуций, кстати, часто появляется, обратите внимание, на фармацевтике, медицине, аптеках, да. Змей Кадуций – это договор. Договор темного со светлым, после чего светлое становится таким же темным, как и то темное, с кем он заключил договор. Действительно, двойка кубков – это договор. Специально? Конечно, специально, да, случайностей не бывает, да, пятерочка мечей специально, карта обмана, да, всех обмануть, всех перехитрить и уйти с победой. Я победитель, опять-таки, карта победителя, да, я забрал чьи-то мечи, я забрал чьи-то лавры, которые мог бы получить какой-нибудь другой певец, какой-нибудь другой артист, я заключил договор, я согласился на все это. И я, конечно же, получаю суперприз. Сектор-приз на барабане, как сказал бы Якубович. Ну, конечно, я рыцарь жезлов. Все, я из пажа перешел сразу в рыцаря. Я стал мега популярным, плюс ко всему я кому-то подчиняюсь. Я с кем-то заключила договор. Скорее всего, темный договор, да? Специально ли или же случайно на его YouTube-канале появился ролик с песней «Встанем»? Конечно, специально, так как он знал о специальной военной операции, о которой ему рассказали, собственно говоря. «Шаман» – это проект правительства Российской Федерации? Если нет, то чей это проект? «Шаман», певец «Шаман». Певец «Шаман» – это проект правительства Российской Федерации? Если нет, то чей это проект? Певец «Шаман» – это проект правительства Российской Федерации? Женщина какая-то за ним стоит. Женщина
целый мир и башни, да? Но здесь не только Российская Федерация, я хочу сказать, да, здесь что-то из мира, извне, да. Тут как будто бы как целый мир сплотился вместе. Тут несколько стран, которым все это выгодно и все это нужно. Понимаете, несколько стран, которые сплотились против чего-то одного по девяточке жезлов. Мы все вместе против чего-то одного. Делаем для этого одного башни, да, то есть, возможно, война на Украине, да, как раз-таки, мы все вместе сплотились против этого, да, для того, чтобы люди боялись. Девятка мечей здесь выходит у нас. И какая-то женщина, здесь королева мечей, женщина по умеренности, которая мягко стелет, да, которая есть в жизни шамана. Вот здесь шаман – это проект правительства Российской Федерации, это общий проект. Общий проект и несколько, возможно, стран, или несколько стран, несколько правительств, скажем так, разных стран, да, которые все заодно и против чего-то одного. Против чего-то одного, уже такого покалеченного, уже такого добитого, скажем так, да, возможно, это просто народ. Возможно, это просто народ, обычный народ, который не знает, что задумало правительство разных стран, России, Америки, Украины, неважно, да, и обычный народ из-за этого страдает и боится. И для обычного народа сейчас происходит башня, сейчас все более-менее умеренно по мобилизации, да, по войне на Украине, мы сейчас об этом не так часто слышим, но поверьте мне, скоро опять услышим. И шаман еще с какой-то женщиной рядом, да, какая-то женщина его выдвигает, скажем так. Ее практически не видно, она как такой серый кардинал, но она рядом с ним, и она мягко стелет. Она там тоже очень сильно замешана, очень сильно завязана. Шаман – проект не только правительства Российской Федерации, но и нескольких стран, и еще какой-то одной очень умной, очень хитрой, властной женщины, которая сейчас на коне, которая сидит на троне и всем этим запрягает, скажем так, да. Она там одна из главных. Подписывал ли шаман темный договор? Договор с темными силами. Мне задал вопрос подписчик, подписчица. Подписывал ли... Карты выпала у меня, сейчас посмотрим. Подписывал ли шаман договор с темными силами? Подписывал ли шаман договор с темными силами? Ну, во-первых, сила вышла у нас сразу, да? Сила, темные силы, кровь, договор на крови, да? Да, конечно, подписывал. Дьявол, договор на крови, сила. Так не захочешь, силой возьмем, да? Почему-то тут такое ощущение, что он не до конца, не полностью все то, что он сейчас выполняет, то, что он делает, хотел бы делать. Ощущение такое, что вот половина его успеха, да, действительно, он вот этого хотел, а половина его успеха, вот так бы я не делал, ну а что делать? Если я не соглашусь, они возьмут это силой. Рыцарь мечей говорит о крови, о пролитой крови. Если ты не поддашься так, мы возьмем тебя силой. Манипулируем очень сильно человек сейчас по дьяволу, да, действительно, он подписал договор с темными силами, это правда. Следующий вопрос. Брак шамана и его пиар-менеджера. Я по совместительству супруги Елены Мартыновой. Это брак по любви, они любят друг друга. Брак шамана и его пиар-менеджера, а по совместительству супруги Елены Мартыновой. Это брак по любви, они любят друг друга. Действительно ли шаман любит Елену Мартынову, а Елена Мартынова любит шамана? Правда ли их брак? Это брак по любви. Правда ли брак шамана и его супруги Елены Мартыновой? Это брак по любви. Действительно ли это так? Нет, девятка пентаклей – это карта притворства, карта мимикрии. Девушка мимикрирует перед птичкой, девушка обманывает птичку. И девятка – это у нас стагнация, это у нас деградация, да, это у нас исход в никуда, скажем так. И девочка обманывает здесь птичку для того, чтобы загнать ее в свою золотую клетку. Девятка пентаклей – это карта мимикрии, это карта притворства. Практически в любой колоде. Действительно ли они любят друг друга? Они как по отдельности, да, такое ощущение, что у меня даже свечка так немножко заполыхала, такое ощущение, что каждый как по отдельности. Каждый по отдельности, у рыцаря пентаклей есть свой секрет. Рыцарь пентаклей это либо супруга, да, если она в такой более мужской позиции, либо это шаман. У шамана как будто бы либо у нее есть какой-то свой секрет. Вот он несет какой-то свой секрет. Как будто они как порознь.
не живут вместе, да, ну вот тут две дороги, два пути. Это обман, это мимикрия, это притворство перед поклонниками, перед людьми, да, перед обычным народом. И так нужно было. Так нужно было, это такой пиар-ход, скажем так, да, на самом деле они даже, возможно, в разных местах живут. То есть она по отдельности, он по отдельности, и у него или у нее есть свой секрет. Или это он или она, у него есть свой секрет. У пажа жезлов есть свой секрет. Какой секрет есть у шамана? Какой секрет есть у шамана? Раскроем уже до конца, да, у нас был немножко другой вопрос, но в итоге мы поняли, что это немножечко такой пиар-ход с их стороны. Какой секрет есть у шамана? Разбитое сердце. Почему разбитое сердце? Ему не дают делать то, что он хочет по справедливости, да? Такое ощущение, что здесь, давайте посмотрим его ориентацию шамана. У меня есть секрет, у меня есть секрет, у шамана есть секрет. Мне не дают делать то, у меня разбитое сердце, не дают делать то, что я хочу по справедливости делать. Ориентация шамана. Этого вопроса не было, но мне просто вот хочется вот сейчас задать. Ориентация шамана. Ориентация шамана. Мальчики. Король кубков еще вышел. Любимый. У меня любимый есть. Король кубков. У меня любимый есть, но с ним быть не всегда могу. Да? Вода вокруг любимого. Такое ощущение, что любимый либо где-то далеко за морем, океаном, так скажем, да, либо просто далеко, либо мне не дают быть рядом с любимым. Вот мне не дают быть, у меня из-за этого разбито сердце. Тут у него нетрадиционная ориентация, причем вообще не по девочкам. Ну, я не знаю, да? По крайней мере, сейчас не по девочкам, скажем так. Возможно, когда-то и был. А действительно ли они состоят в официальных отношениях? Действительно ли шаман и Елена Мартынова состоят в официальных отношениях? Королева жезлов вышла. Королева жезлов – это та, кто я в доме хозяин. Женщина в доме главная. Королева жезлов – это еще женщина, которая как-то связана с магией, да? Тут черная кошка сидит. Женщина либо огненного знака зодиака, либо связанная с магией, либо женщина такая главная в доме. А действительно ли шаман и Елена Мартынова состоят в официальных отношениях? Нет. Все так далеко зашло, но на самом деле нет, да? Мы скрываем эту тайну. Все так далеко зашло, мы эту тайну скрываем, но на самом деле нет. У меня прям свечка полыхает. Главное в этом во всем действие женщины, то есть Елена Мартынова все это придумала, видимо, да, это такой пиар-ход с ее стороны. Но на самом деле все покрыто тайной, скажем так, все покрыто мраком. Угу. Все очень далеко зашло, и мы эту тайну держим при себе. Угу. Чтобы не распространяться, чтобы люди... чтобы поклонники нас воспринимали нормально, да, чтобы люди не агрессировали. Вот этот пиар-ход, он нужен. Вот эта супруга и супруг, такие традиционные семейные отношения. Я русский, я поддерживаю русских, да, я состою в традиционной семье для того, чтобы поклонники не наезжали, скажем так, да. Вот здесь вот как об этом речь. Интересно. Следующий вопрос, 7-й. 7-й или 6-й. Почему шаман? Почему музыкальный проект Ярослава Дронова называется «Шаман»? Почему шаман? Почему шаман назвал себя шаманом? Почему Ярослав Дронов назвал себя шаманом? Почему Ярослав Дронов назвал себя шаманом? Так. Интересно. Так сказал Иерофант, как Иерофант сказал, так и будет. Он мне дал это имя. Какой-то Иерофант дал ему это имя. И забрал у человека, который находится в жертве. Так интересно. У кого-то это имя забрали и создали нового шамана. Вот у меня следующий вопрос будет. Вы сейчас поймете, о чем речь. Так интересно. Некий Иерофант мне это имя дал. А так как я работаю на него, я работаю на дьявола, на этого Иерофанта, то я вынужден принять у него это имя.
это прозвище, скажем так, да, этот сценический псевдоним. И я стал новым человеком, пажом жезлов. Я был Ярославом Дроновым, а стал шаманом. А это совершенно новый путь. Но как только я получил имя нарицательное шаман, я попал в кабалу. Колесо фортуны говорит о змее Ураборос, которая съела сама себя. Это заключение в тиски и подписание договора с темными силами. Он подписал шаман договор с темными силами, это понятно, да, и стал жертвой. Но имя это у кого-то забрали, у человека, который находится в жертве. Повешенный – это виктивность, это жертва. У кого-то забрали это имя и отдали его мне. И я стал новым пажом жезлов, я стал новым человеком, заключившим договор с темными силами. Теперь я сам себе не принадлежу и имею новое имя. Мне должны были дать это новое имя для того, чтобы я не являлся больше самим собой. Вот здесь об этом речь. Ему дал имя какой-то иерофант, на которого он работает, которому он служит. А вот следующий вопрос очень интересный. Существует версия, что шамана так прозвали не случайно. И он как-то связан с тем самым шаманом Александром Габышевым. Посмотрите про него в интернете, если не знаете, который шел на Москву изгонять из Владимира Путина дьявола, но его признали невменяемым и поместили в психоневрологический диспансер. Вопрос. Связан ли каким-либо образом шаман с шаманом Александром Габышевым? Мы только что выяснили, что у кого-то забрали это имя, этот псевдоним, скажем так, да, и отдали певцу-шаману. Какой-то иерофант. Вопрос, связан ли каким-либо образом певец-шаман и шаман Александр Габышев? И что их связывает? Связан ли каким-либо образом певец-шаман и настоящий шаман Александр Габышев, который шел в Москву изгонять дьявола из Путина, но которого упекли, да, психоневрологический диспансер. Связан ли каким-либо образом певец-шаман? Конечно, они в связке, да. Опять это колесо фортуны вышло. Мне отдали, да, что-то, что принадлежит ему. Я стал новым пажом мечей, пажом жезлов, неважно, да. В общем, я как переродился, я как заново родился после подписания этого договора. Связан ли? Связан. Они в одной упряжке, они оба связаны. Конечно, да, кто манипулирует шаманом, певцом-шаманом, тот манипулирует сейчас или манипулировал шаманом Александром Габышевым. Они как-то связаны. Этот шаман Габышев и есть та самая жертва, у которого забрали это имя, нарицательное шаман, и отдали этому шаману. Для чего, непонятно, да? Для того, чтобы я стал новым шаманом, что ли, да? И был связан по рукам и ногам. Интересно. Имею какую-то силу. Мне дали какую-то силу. Шаману, певцу, шаман дали какую-то силу, имеющуюся ранее у шамана Александра Габышева. Я имею сейчас, я как заново родился. Я подписал темный договор, я хоть и жертва, я хоть и связан по рукам и ногам, но дьявол мне дал силу нечеловеческую, которая льется по моим жилам, по моим венам, да, по моим рукам. Представляете? У Александра Габышева забрали что-то, что дали сейчас шаману, и шаман, певец-шаман имеет какую-то силу, возможно, влиять на людей, да, как-то, возможно, гипнотизировать людей, да, как-то. Вот какая-то такая нечеловеческая сила есть сейчас у певца-шамана, которую забрали у другого человека. Мало того, у другого человека забрали вот это имя, да, нарицательное, шаман, так ему еще дали какую-то силу. В моих руках есть сила того шамана, который шел на Москву. Страшные вещи творятся, друзья мои. Переворачиваю страничку. Как шаман в действительности относится к СВО? Как шаман, как певец-шаман в действительности относится к СВО? К специальной военной операции. Как шаман в действительности относится к специальной военной операции, к войне на Украине, будем говорить, называть вещи своими именами. Я притворяюсь, что я как-то участвую в этом. Я притворяюсь, что я принимаю какое-то участие, что я участлив в этом. На самом деле мне все равно. Я притворяюсь, что я смотрю на это как-то широко, глубоко, да, что я за вас, на самом деле, да, что я за мирный народ, что я за мирных жителей. На самом деле мне все равно.
Девятка кубков – это карта жадности. Мне нужны деньги, мне нужны пентакли. 2 девятки и 2 девятки пентаклей. Я притворяюсь, мне нужны деньги, я притворяюсь, мне нужны деньги, я жадный человек, да? Я притворяюсь, что я смотрю широко на эту проблему, я притворяюсь, что я с вами. 8 жезлов. На самом деле это не так. 10 мечей и туз. 10 мечей, если бы меня не прижали, если бы я сейчас не заключал темный договор, если бы я не был в чьих-то руках, да, если бы меня не заставляли подписать, то я бы вообще, возможно, этим не занимался, да. Но это мне приносит хороший доход, и я этим занимаюсь. Через боль, через страдания, через чьи-то страдания я получаю деньги. Через чью-то боль, 10 мечей, я получаю деньги, и мне это нравится. Карта жадности, карта 9 пентаклей. Здесь карта кубков, извините, не пентакли, да, я что-то немножко так заговорилась. Да, через чью-то боль и страдания, подписав темный договор, меня заставляют говорить, что я участлив, и что я смотрю на эту проблему широко. Но на самом деле мне глубоко все равно. Главное получить свое, потому что я жаден. Я люблю деньги. 2 девятки. Карта стагнации, карта жадности, карта, когда душа у нас не возвышается, скажем так, да, когда она деградирует. А как на самом деле шаман относится к России и к поклонникам к своим? Как шаман относится к России и к своим поклонникам? Как певец-шаман относится к России и к своим поклонникам? Как певец-шаман относится к России и к своим поклонникам? Положительно, пока вы даете мне то, что я хочу. Да. Пока вы смотрите вместе со мной в одно, пока вы смотрите вместе со мной в одну точку, скажем так, да, и цели у нас одинаковые, и цели наши совпадают, те же самые карты вышли, да, я смотрю вместе с вами в одну точку, да, если нет, то пока вы мне нужны, я хорошо к вам отношусь. Опять притворство. Да. Карта притворства, да, на самом деле я звезда, а вы кто? Вы на меня должны вот так вот, как на звезду смотреть, да? И пока вы со мной смотрите в одну точку, пока вы смотрите на меня как на звезду, пока вы мне нужны, карта жадности, я смотрю с вами в одну точку. Точно так же я вас люблю, я вас обожаю. Но на самом деле это все притворство, мне все равно. Пока вы считаете, что я звезда, пока вы меня любите, значит, я люблю вас. Это и про Россию, и про поклонников, да? То, что меня поддерживает, то, что меня любит, там, где мне комфортно, там я и нахожусь, там я и буду находиться. Ну, так, наверное, каждый человек, да, если так посмотреть, да, с хорошей стороны, с хорошей точки зрения, скажем так, каждый человек ищет в ком-то выгоду свою, в ком-то или в чем-то. Он точно так же ищет выгоду в России, в стране, где он живет, и в людях, которые его окружают и которые его слушают. И, наконец, ближайшее будущее шамана, ну, давайте на полгода. Будущее шамана на полгода. Будущее певца-шамана на полгода. Будущее певца-шамана будущее певца-шамана на полгода. Иллюзии какие-то, с которыми он не справится. Император. Будут какие-то иллюзии, обманчивые для него в ближайшие полгода. Будет что-то, с чем он не справится, но ему потом в конце концов поможет император и поможет некий король жезлов. Вернее, император поможет ему выйти в короля жезлов. Так как он такой жезловый масти, вот он мне всегда показан жезловым почему-то. Вот Ярослав Дронов, шаман, он мне всегда показан жезловым. То ли он огненного знака зодиака, то ли просто такой очень эмоциональный человек. Эмоциональный, чувственный, такой разгоряченный, да. И вот у него будут какие-то иллюзии, которые он не воплотит в жизнь, с которыми он не справится. Это в ближайшие полгода. Но император ему поможет стать королем жезлов и стать ему победителем. Ярослав Дронов будет на коне. Возможно, он представит какой-то свой новый альбом, там, я не знаю, да, или какую-то, возможно, даже свою передачу будет вести, ну, что-то такое в этом роде, да, то есть он из певца обычного, которого все просто любят и обожают, он станет кем-то больше, кем-то выше.
И сделает это для него император. Он прям будет на коне. Но какие-то свои мечты он не воплотит в реальность. И ему, конечно, от этого будет очень, очень тягостно, скажем так. Но император ему поможет и выведет его в победителя. Это в ближайшие полгода. И последний вопрос хочется задать просто, да? А сам ли Ярослав Дронов пишет песни, музыку? Сам ли Ярослав Дронов, певец-шаман, пишет свои песни и музыку? Действительно ли сам Ярослав Дронов пишет свои песни и музыку? Или ему кто-то пишет? Сам ли Ярослав Дронов пишет песни и музыку? Нет, за него пишут. Он же подписал договор с темными силами, он теперь жертва, правильно? Он находится в жертвенном состоянии, и все, что ему напишут, все, что ему скажут, он все это сделает. Пишут за него, ему преподносят вот так на блюдечке с голубой каемочкой, да, ничего он не пишет, а он только вынужден соглашаться, и даже если ему не нравится, ему страшно, да, по девяточке мечей, ему страшно, даже если ему не нравится, он вынужден соглашаться с тем, что у него сейчас в жизни происходит, потому что так сказал Иерофант, а как иначе? Иначе кровь прольется, да, иначе Ярославу Дронову будет плохо, вот об этом здесь речь. Нет, песни и музыку Ярослав Дронов сам не пишет. Для него все сочиняют, пишут, вот, пожалуйста, преподносят ему, да, все как нужно. Это был певец-шаман, это была энергия Таро. Задавайте вопросы, да, комментарии, пишите, любите вы шамана, не любите вы его песни. Я всегда практически все комментарии читаю, практически на все отвечаю. Друзья мои, я вас очень люблю. До новых встреч!